Самочка все-таки попалась, блин. Тогда я же говорил, блин. Сразу протереть, чтоб эти грязи. Чтоб не липло. Ничего. На шкуру не переносить это все. Самочка. Ожалась, блин. У нас я сразу понял, что небольшая. Опять. Он че? Да что ты будешь делать-то? Че? Темно еще. А? Да темно еще. Окошко слабо видно. Что там носок видно? Забитый. Загнутый, что ли? Какой длинный суп? Да вон у ножа снимай. Ну конечно. Точить надо. О, подпогнутый, блин. Собирать кучу все. Он потом с этого. Ну ты мелькаш тут. Сейчас уйду. Остану. Кого говоришь? Так собирать шкуру-то кучу. А, Потом не порить. Распарывать. Ведь, по-моему, я там свечу загнул, загибал. Вот. Знал, что не надо ножик трогать, которым снимаю. Нет, блин. Все равно залез, блин. Потом оно шкуру-то собирать в кучу. Не прорезать путем. Вон че. Но это долго править надо. холодно. Че такое-то, блин, а? Все точилки в ход пустил. Все равно мне. Ну-ка давай на этой ноге потонем. Во. Вроде. А, во, пошло дело. Пошло дело. Так, а тут где я распорол? Что ты, блин? Что я не вижу на передней-то ноге. Вот, по-моему. У меня снимательные штаны.
Так, все. Пошло дело. Так. Где я тут порол? Теперь найти надо. Свету нет еще. Шерсть торчит тут. Вот еще цыплят где-то. Шерсть сразу чувствительно. Нож должен быть как бритва. Тогда никаких огрехов не будет. Только бы не распороть по новой. Где-то, блин. А вот нашел. О, раз, пошло дело. Раз. Все. Раз, готово. Сначала отвыкаешь, потом нормально. Уже несколько снимаешь, уже наворачиваешь. Вот еще. Вот. Цыплят. Ё-моё. О, раз. Все. Не, порю с любой стороны. Что хоть это отгускаешь, хоть от этого, блин. Не знаю, сейчас убирает эти ногти почему-то. Утирают, а я что-то по старинке. Ну, вот теперь идет нож. Все. Ладно, начал работать. Говорил тебе, мамка, не трогай мой ножик. Я твои ножи вообще, папка, не трогай. Так, сейчас. Эту пальцами просто. Вообще не трогай твои ножи. Все, вылила собачкам бульон медвежий. Собакам на вечер добавила, да тут вылила, сварю, наемышу. О, как экономишь. Конечно. Все им надо. Что же, за раз им все скормить, что ли? Экономить надо. Что-то пальцы, мамка, не стали забирать. Раньше как зацеплю, как пассатижами, блин. Ну ничего, сейчас привыкнут. Он ничего, Ну, сколько не вдирал. с прошлого года. Ой, Господи. А я сразу пленку стараюсь убрать лишнюю, чтобы это потом меньше не здрить. Ладно, сейчас ногти долго, потом то это.
Сейчас приспособились, говорит, ногти-то отрезают, блин, лапы. Ну как-то не, вообще некрасиво, блин. Что за особенность без ногтей, да? Как-то, блин. Правда, возись сейчас ими долговато, но зато, блин, ну как-то как будто белку, блин. Раньше обдирали, вот, блин, лапу удаляешь, блин. Тут уже по привычке как-то некрасиво потом, блин, без ногтей-то. Как будто не особо ли какой-то огрызок. Так, заворачиваешь, раз, вытаскиваешь, раз его, раз, есть на каток. Раз, все. Вот, пожалуйста, чир. Ну, ничего, мамка-самочка попалась. Жалко. Да я тогда еще смотрю, клубочком свернулась. Ну, думаю, все, самочка, блин. Жалость, думаю, такая. Думаю, по чё ты попалась, блин, мне. Что-то нос задит. Да что? Ну, них же не написано, когда они попадаются. След-то большой там был. А, И вот. И она поперлась по большому следу. Как она заскочила. Смотрю, ой, блин. Я стараюсь не ставить, где мелкие следы. Но так-то я баргузинов-то ловил раньше, они ведь небольшие тоже соболята. Не знаю откуда бы. Эта мода на больших соболей пошла. О, раз. Есть. Хвистик выдрали. Что-то не режу хвосты. О. Так, сразу тут. Я вот этот полотенце прихватизировал. Вон что замазал. А то бы все на шкуры было. Я у тебя тут подконфисковываю, мамка. ты так это у меня всегда конфискуешь все. О, вот так пальцами раз. Вот. Убираешь пленку лишнюю, чтобы она оставалась не на шкуре. А то, блин, отрежешь оно. Потом мездрить ее надо сидеть. Так, надо эти-то вырезать, блин. Железо-то. Резать потом. У меня где-то были они, в бутыльке где-то есть. Я, блин, Не знаю. куда их дел? От самочек-то. Опера тебе. Да камазать, чтоб это. Коты-то нюхали. А. Куда ты блин? Коты нюхали. Раньше, блин, когда кабарга была,
добавишь струю, блин. Струю добавишь, а потом где вот так расклюют или что ли струйника. И потом оно вот в эту всю шинягу добавишь. Я для волков там добавлял. А потом пропастины это пахнет, блин, годами. Ну он нахрен я теперь не делаю эти приманки. А потом воняша, гаю, пропастины. Это не выстирать ничего, блин. Не уж, лучше, сколько лучше поймаю, зато оно и так запахов придешь вонят. Благоухаш с леса. Так, ну ладно. Эй, да кто-то, блин, кто-то пьяный заявится. Кто у нас пьяный? Это раньше было, можно, что Колян появится, блин. Давление свое мерить. А сейчас-то кто? Шибко пьяный, так там не лазит. О, раз. Раз. Только бы не оторвать где-то тут. Упала-то на ногой. А то как-то я раз потянул, блин. Раз, лапка отлетела. Какая попавшая-то. Теперь не прибежит мерить ни давление, ничего, блин. Ни за таблеточками, блин. Мне пульс успокаивается. Все говорят, о, какие-то поминки тут. Какие поминки чуть не каждый день помнишь. Какие поминки могут быть. А? Кого поминать? Что ли, поминки? Да. Ты не, я говорю, мы и так помним, ты нахрена, ты все поминки, да что нужно. Нет, нет, да, блин. Вспомнишь, блин, накатит. Покоцана нога-то, что аккуратно надо. Да почему? Попалась ногой. Сейчас буду я сразу это. Надо еще провилки занести. Сразу буду это. Подсыхать будет, сразу выворачивать, проминать. Как этому говорил. Да, ты мне шкуры-то, она же лучше выглядит. А по что я кто, на шапку, что ли? Я говорю, как на шапку, блин. И она же потом, как ее обрабатывать, она же вся, как это, закорузла вся, она горбится в этой. Телефон дурак. Да ладно, не ругайся ты, блин, я же снимаю.
Ты Кто будешь? не знает, кого на кого я говорю. Да какая разница. Он смотрит. А ты ему мстишь за зайца. Да. И за зайца мстишь. Что, блин, это? А он хитро сделал, блин. Он же тебе не сказал, что принесу, а? Я, блин, продуманный человек, блин. Мгм. Он же не сказал, ну ладно, принесу там, блин. Ну что, дурак, что ли? Ты же 400 рублей терять. Ну, лучше продаст. Продаст лучше кому-нибудь. Я что-то ни хрена я сколько вожусь. Раньше как белку обдирал. Тут тыр ободрал. Сейчас шупаюсь, старею, мамка. Старишь, конечно. Старею. Ну, да, конечно, он обдирает эти лапы, когти оставляют, блин. Стали мода почему-то, блин. Но он как-то не так, соболь не выглядит, потом какой-то как огузок, огрызок. Огрызок окурок какой-то, блин. Как бычок, блин. Недокуренный. Что соболь без Ну, этого. то сколько же у меня отмотал-то их? Да я чё? Я. Так-то и пока их снимаешь, весь этот у меня кончится. Так добро бы кончил, если бы столько было этих, блин. Добро бы столько было, если весь бы у тебя рулон кончил. Красота бы была. Мне Юрик написал, блин. Там посмотри, говорит, вот там один в Якутии-то добывает. Я говорю, да они там балованы соболями-то. Это мы, блин, тут над каждым трясемся, ходим. А они так спокойно, а, чё, сгрыз? Мыши погрызли. Ну, что выбрасывать, выбрасывать. О, блин. А тут, блин, за каждого трясешься, блин. Собольками. Ладно. Ну и все, сейчас тут уши подрежем. Вот. Все. О, ушки подрежем. Потом это, глазки. И все. И готово. Раньше тюрьма. Там потом сразу мездритной на эту тащить. Да она почти чистая шкурка там. Они худые соболята, нет. Корму-то нет. Кого мездрить-то почти некого. Шуру-то совсем на них. Ну так он как кутой, ты смотри, ребрышки торчат одни. А там, конечно, они там на кедровых орехах, да, ягоды посмотришь сколько. А у нас нынче ни ягоды, ничего нет. Эти глазницы, блин, у него чуть подальше отрежешь, он это глазик рвется. Глазница-то. Да вот взял, знал, что снимать буду, знал, и это ногти обстриг. Я обычно вот эти оставляю ногти-то вот на больших пальцах, потом вот так беру, вот, смотри, раз, ногтем-то воткну, и он у меня это держит. А тут сейчас скользит, когтя-то нету. Все свои медвежьи когти обстриг. Вот
Что значит это? Что значит это? Забыть, что снимать буду. Ну и все, сейчас тут аккуратно подрежу. Хватит снимать. Ну, поняли примерно. Еще вот сколько снимать надо. Потом выправлю. Потом уж сниму на пробилках. Тряпочкой-то ловчее мездрить-то, чем это. Чем ножом. Да, засунем. Какое-то побито вся. Это, вроде там сильно не билось. А где у меня очи? Вон они лежат. Блин. Не лезет пробочку-то вставлять. О, все. Все. Есть одна. От вино. Вот выгодно вино. Править можно. Как будто мы пьем, блин. Ах ты, покорухи, блин. Сначала пальцем розету, а тот, блин, не залазит это. Бутылка-то. Бутылка, пробка. Сейчас повешу. Подсохнет маленько. Отомну ее. Так, расправим лапки поширше. Но это там сейчас. На этих править буду. Так, это что у меня не разрезано? Разрезано. Все. Так-то я видел наклеить, да. На эти, на лапы. Бумажку, бумажку наклеить. Зачем? Ну, чтоб не ссыхались вот эти лапки. А я вам как ее отдирать? Так вот не отдирает потом. Что у меня тут? Недопорано, недорезано. Ого! Что ты? Что ты? О, видишь, рука как гнется уже. Этот вчера, не знаю, наверное, сосед написал. Какой? Говорит, вчера, но ты, говорит, Кашпировский. Вчера начал смотреть, отрубился. Видео, говорит, твое. Андрей, что ли? Ну, может он, но что-то обычно Андрей-то пишет, этот сосед. Ага, тут что-то без, это без кода. Сегодня, говорит, дубль 2 буду давать. Ты решишь, говорит, я и уснул. Где-то у меня иголки есть в этом гараже. Да, где-то есть. Вот эти надо. Ну, там где-то стоят они. И что бы сейчас притащить? Вот сейчас бы подколол вот так бы. Вот иди и тащи. И пойду я мерзнуть. Мне уж так люди заберутся. Вот с тобой тоже поел. Это вот. Ладно, повесил. Кого ты со мной поел? Ну как его называть? Мороженое! Мороженое. А я тебя сижу, жду, чтоб мороженку съесть. Так все, я тут за это. И звездку мне достать надо. Сейчас достану. Сейчас. Сходить до аптеки. А не, коты-то всегда большие. Здорово. Этот вроде спросит дёг, а? Или мне кажется, а? Спросит ли? Что есть? Седоватый.
Ну, то там на этом видно, кот, вроде говорит, уши маленькие, слышит далеко. У меня вот такой там тоже котяра, но он какой-то, но он седина есть, а хвост короткий какой-то. Оторванный, но уже заросший, видать, шишечка. А? Что-то ешь? Ладно, сейчас его обснимаю. Потому что у меня провилка там большая. Надо натянуть его.